Всем привет, мои дорогие друзья! С вами Никита, мы будем ходить метели. Сразу я уже видел, как проходить, но у меня не получалось проходить. Поэтому не знаю, попаду я в ролик или нет, но я постараюсь. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Это в рот шатал. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. И что я буду молчать, потому что мне так играть удобнее, что. Вот же дрянь. Труба лопнула. Бля, я забыл лучше. Сейчас будет что-то сделать. Так, сейчас будет что сделать. Так можно все сразу. Закрыто, все. Все, мне пипец. Здесь кто-то был. Мне пипец сейчас будет. Ну, О, вроде все на месте. фига себе. Палка, точка, бля. Палка, точка, палка, точка.
Ну да. Так. Ну нахер я лучше просто... Сейчас веду его. Так, все, я ввел просто респиратор. Так, смотрим, я все закрыл. Всё. Так. Сейчас было прям сложно. Чем будет самое сложное? Откуда этот шум? Вот я все закрыл. Здесь тоже все. Я чему? Я сейчас... Я мог ящик не закрыть. А, не закрыл. А? Что там? Так, погоди-ка. Свет. Я свет забыл. Что-то здесь не так. Я свет забыл. Кто набрал воду в раковину? А. Я спустить забыл, бля. Сука. Да вы, бля. Бедная Дели. Спокойной ночи. Спасибо, спасибо, спасибо. Что опять сделал? Погоди-ка. Ну нет. Что-то здесь не так. Ну бля. О, Вроде все на месте. повезло. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Знаю. Ах ты подлец! Ах ты тварь! Уебу. Я сейчас первый раз вместе с вами прошел метель. Ладно, на этом все. Всем спасибо, мои дорогие друзья. Всем пока, всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь. Ладно, всем пока.